Мы живем на улице Зенькова, 2. Вот так вот у нас после каждого дождя льется с крыши, с люстры. Нас топит. Вот потеки от вчерашнего дождя. Уже начинает капать. Вот они капли, они начинают капать. И это все капает на телевизор. Вот здесь вот такая лужа. Вот она уже хлюпает. Никому дела до этого нет. Управляющая компания нас игнорирует. Нужно какие-то меры принимать, а какие мы не знаем. У нас уже нету силы, мы не знаем, к кому обратиться.